Я не знаю, видно или нет, вдоль площади есть эффект тумана от пыли. Я не знаю, можно ли в такую погоду гулять. У меня за маску задувает пыль, и я реально остерегаюсь, какое количество вирусной инфекции может быть сейчас в воздухе. Спасет ли меня маска, я тоже не знаю. Может быть, надо уже какой-то там противогаз одевать или еще что-нибудь. Как вы думаете? Не знаю, напишите в комментариях.